готовил? С грибами. С лимоном. Давай, кто последний прибежит до моря, тот и платит за банан. Давай, но при условии, что вы подпишетесь. На счет 3. Раз, два, 2,5, 2,5, 3. Ты что же там? Да, ты проиграл, плати. Хорошо, но у меня есть план. Здрасте, вы нас покатаете за мороженое? Покатаю. Тогда я сейчас вернусь, только никуда не уплывайте. Здрасте, вы хотите покататься бесплатно на банане? В смысле на банане? Ну, лодка-банан. Хочу. Тогда с вас одно мороженое. Держи. Через 10 минут подходите вон туда, покатаем вас. Хорошо. Вот с нас мороженое, с вас банан. Ну садитесь, только держитесь крепче. Тебе сказали, крепче держись. Да не мешай, я и так хорошо сижу. Эй, капитан, что так медленно? Это все, на что ты способен? Медленно, но ща полетим. Капитан, хорошо летим. У-у-у. Ну как тебе сейчас, лимон? Лимон? Лимон! Капитан, разворачивайся, там мой друг тонет. А что он вверх ногами торчит? У него голова тяжелая. Держись, лимон, мы тебя спасем. Ща удочкой его достанем. Быстрее!